Так, товарищи, только вам видео записал. Там уже и на улицу вот пошел через полчаса. Кошмар вообще. Раньше ветер дул оттуда пару дней. Дул с востока сюда, на нас. А теперь стал наоборот. И все это произошло сегодня. Намело тут, елки-палки. Не знаю, видно. Во-во-во. Вот так, что-то во-во-во-во-во. Метет как. Здесь у меня то поменьше, то потише дует. Вот так вот. Решил вам немножко показать такое видео. Так. Надувает мне тут. Он уже пол-ведра задуло. Может, ну не знаю, ну задуло, короче. О, видно, да? В глаза так дует иногда, что прям это, даже смотреть невозможно. Прям этой трухой или как ее там, пургой этой, глаза заметает. Вот так вот. Меня аж шатает, ветер дует, аж шатает меня немножко. Обалдеть вообще. Погодка. То в одну сторону дует, то в другую, прям вообще. Так, сейчас выйдем, посмотрим, что тут. Вот тут иногда бывает, выйдут, козлики станут. Тут затишье, хорошо. Вот так вот. Уже свет у нас включили. Но, по крайней мере, день продлевается уже. Так что, я должен вам сказать главное, ну не главное, а очень важное. Скоро весна. Скоро весна придет. Вот так вот. Все, идем к козликам. Идем к козлам моим. Вот. Ну тут темно вообще, здорово, прям ничего не видать. Я без света. Короче, что, я уже управился. Курочки сегодня мне снесли яички. Вечером снесли яички. Они обычно вечером, к вечеру не несутся. Они только утром и в обед. Вот, а сегодня что-то прям к вечеру снесли. Прям я удивлен. Ну ладно, я хотел вам показать пургу. Еще раз покажу. Так что ветром дверь шатает. Я даже смотрю, и мне в глаза летит, и я не могу смотреть даже. Вот. Ну-ка. Это моя нога. Подкинул. Но ветер хороший. Эх, жалко, что ветер такой сильный вообще. То мешает ходить, снегопад вот этот. Мешает оно. Вот так вот. Ладненько, что, будем завязывать. Так, что, оладушки я вам показал. Дома тепло, в одной футболочке лежу. Ну, в штанах. Так что без валенок, без носков. Ну, в носках как бы без валенок. Дома тепло. Но я то, что жарил, поэтому тепло. Сейчас глаза немножко режет, правда. Ну, то, что жарил, глаза режет. Я перчик добавлял, оладушку положил, она поджарилась с одной стороны, а с этой стороны, где жидко еще, я туда перчику немножко сыпану черного перца и потом переворачиваю и потом кушаю. Ну, короче, глаза горят потом, вот, дома. Ну и от жира, от масла и от перчика тоже немножко подгораю. Ну, глаза это самое. Ну и что еще хотел сказать? Так, печку сейчас буду топить. Ветерочек, то что надо.
надо. То, что доктор прописал, чтобы вы полюбовались. А, мое левое ухо. Надо его защищать. Вот так вот. Это я еще в закуточке стою. У меня левая вот эта глазница, да, где глаз, прям вообще замерзла, как будто к холодному ледяному железу меня или ко льду приложили просто и прям аж обжигает холодом. Капец. Ладно, все, пока. Всем удачи и всем пока.